Закончился год педагога и наставника, объявленный указом главы государства Владимира Путина. Этот год стал для нас особенным. Весь год мы делились лучшими педагогическими практиками, осваивали и разрабатывали новые методики обучения и современные технологии подготовки учителя будущего поколения России. Этот год в Акмолинском университете был наполнен множеством интересных событий, самые яркие из которых мы сегодня вспомним. Педагоги года. В мае состоялся Всероссийский форум-конкурс «Учитель будущего поколения России». Он собрал 30 лучших студентов старших курсов из 25 педагогических вузов разных регионов России. Стараясь завоевать звание победителя, они выполняли различные задания, проходили диагностику и представляли свои проекты, проводили демо-уроки и разговоры о важном. Оценивали конкурсантов 22 эксперта из 11 регионов страны. Я думаю, что любовь к педагогике возникает из любви к детям. Просто из-за того, что хочешь не навредить им, сделать взаимодействие с ними намного как можно лучше, то начинаешь изучать педагогику и потихоньку начинаешь ее любить, потому что понимаешь, что с педагогикой неразрывно связаны твои любимые дети. Наставники года. Всероссийский конкурс «Лучшая педагогическая династия» объединил почти 700 семей учителей и педагогов из 78 регионов нашей большой страны. В октябре на очный этап в Акмолинский университет приехали представители 20 педагогических семей. Стаж самой возрастной династии, представляющей Дагестан, составил 1269 лет. Абсолютным победителем конкурса стала династия Любавиных-Страшновых из Псковской области. Я не могу сказать, что я не видела других профессий, и для меня не было выбора. Я как раз видела эту профессию, все сложности этой профессии видела, и попробовала себя 2 годика в другой роли. И мне это тоже очень помогло. И это только подчеркнуло. Я поработала на заводе, я получила высшее образование, 2 года проработала на заводе. Это только подчеркнуло. Я должна работать в школе, я хочу работать в школе. И я ни минуты не пожалела. Партнерство года. В этом году на базе БГПУ имени Мифтахетдина Акмуллы создан учебно-педагогический округ совместно с 3 регионами России – Республикой Башкортостан, Карачаево-Черкесской и Кабардино-Балкарской республиками. Соответствующее соглашение о сотрудничестве было подписано в августе с участием министра просвещения России Сергея Кравцова. Такие округа с 2023 года создаются в России по инициативе Министерства просвещения Российской Федерации. Их деятельность направлена на обеспечение единства образовательного пространства и совершенствование системы подготовки педагогических кадров. Прорыв года. В этом году начали свою работу 3 центра открытого образования и изучения русского языка в Киргизии. Они открылись в Бишкеке, Баткене и Караколе. 1 сентября президенты России и Киргизии дали старт строительству 3 школ, обучение в которых будет идти на русском языке и по российским образовательным стандартам. Это значимое событие для Акмолинского университета, ведь с 2021 года вуз участвует в проекте по поддержке изучения русского языка в Киргизской республике. Выполняя государственное задание Минпросвещения России, Башгоспедуниверситет курирует создание российско-киргизских школ, разработку учебных программ и подготовку кадров для них. Работа Акмолинского университета именно в Бишкеке на площадках городских школ – это достаточно профессиональная работа. Успех года. В 2023 году колледж Башкирского государственного педагогического университета имени Мифтахетдина Акмуллы включился в реализацию федерального проекта «Профессионалитет». В рамках проекта создан образовательный кластер «Центр педагогических компетенций», начавший свою работу 1 сентября. Образовательный кластер объединил 5 колледжей и работодателей, 7 детских садов, 10 школ и 4 учреждения доп. Образования. Новая образовательная площадка включает симуляционные классы, лаборатории, центр подготовки вожатых, театральную студию и шахматную гостиную. Инновация года. В этом году в университете, как и в предыдущие несколько лет, открылись новые высокотехнологичные площадки. В рамках федерального проекта «Современная школа» национального проекта образования
у нас появился педагогический кванториум имени Садовничева. Здесь студенты вуза и педагоги точек роста и IT-кубов обучаются методикам и технологиям преподавания с помощью современного оборудования. В новых аудиториях для проведения демо-экзаменов первые студенты уже прошли промежуточную аттестацию в новом формате. Благодаря специальному зеркалу и системе видеотрансляции комиссия наблюдает за происходящим в классе в режиме реального времени. Также в 2023 году была продолжена традиция Акмулинского университета сохранять в стенах вуза память о педагогах и ученых. Были открыты именные аудитории и лаборатории Раиля Мирваевича Асадуллина, Талмаса Максумовича Гарипова, Алексея Николаевича Лачинова. Потери года. К сожалению, этот год принес нам и большие потери. Ушли из жизни выпускница БГПИ, много лет проработавшая в родном вузе, доцент кафедры педагогики, возглавлявшая Институт педагогики Зульхиза Исмагиловна Исламова. Ученый-лингвист, специалист в области башкирского языка, первый декан факультета башкирской филологии БГПУ Фирдаус Гельмединовна Хисамединова, выдающийся ученый, заслуженный деятель науки Республики Башкортостан, руководитель научно-исследовательской лаборатории наноэлектроника перспективных материалов Алексей Николаевич Лачинов, педагог, почетный работник высшего профессионального образования Российской Федерации, много лет проработавший деканом физико-математического факультета БГПУ Загир Шакирович Каримов. После тяжелой болезни ушел из жизни российский хоккеист, выпускник колледжа БГПУ и студент Института физической культуры и здоровья человека Родион Амиров. Проект года. В завершение года Акмулинский университет принял участие в международной выставке в форуме «Россия» на ВДНХ в Москве. Вуз стал частью большой экспозиции «Просвещение. Большие перемены», организованной Министерством просвещения России. Педагогическое образование Башкортостана под руководством ректора вуза представили студенты, магистранты и молодые преподаватели нашего университета. Они провели лекции и мастер-классы, продемонстрировали методические разработки и обучающие игры, организовали яркую концертную программу. Надежда года. В течение всего года студенты нашего университета не только учились, но и активно занимались творчеством, спортом, наукой, участвовали в фестивалях и конкурсах всероссийского и международного уровня. Мы гордимся успехами и достижениями всех наших ребят и представляем некоторых из них. Студентка Института исторического, правового и социально-гуманитарного образования Алсу Кулюмбетова стала победителем регионального этапа Российской национальной премии «Студент года 2023» и финалистом Всероссийского студенческого конкурса «Твой ход», где получила грант 1 миллион рублей. Кимран Аскаров, студент Института физики, математики, цифровых и нанотехнологий, командир штаба студотрядов нашего университета, стал победителем трудового семестра 2023 года среди студенческих отрядов «Газпрома». Студентка педагогического колледжа Зарина Мирабдуллаева победила на всероссийском конкурсе молодежных проектов среди физических лиц 2023 года с проектом «Добро в Акмулинском». Абсолютным победителем в номинации «Творческая личность года» на конкурсе «Студент года» в Республике Башкортостан стала Анастасия Губина, студентка Института исторического, правового и социально-гуманитарного образования. Проект юношеского фестиваля «Русский хоккей в школах» магистранта Института физической культуры и здоровья человека Азамата Тухватуллина стал победителем на всероссийском конкурсе молодежных проектов среди физических лиц. Пьедестал года. Весь год наши студенты демонстрировали достижения в различных видах спорта. Они стали победителями и призерами международных и всероссийских соревнований по тайскому боксу, мини-лапте, плаванию, теннису на колясках, мини-футболу. Большую силу духа и волю к победе показали наши спортсмены с ограниченными возможностями здоровья. Красивой финальной точкой 2023 года стало признание студенческого спортивного клуба «Арслан» лучшим в Республике Башкортостан.
Год педагога и наставника в Акмулинском университете завершается. Но вуз и дальше будет сохранять и развивать лучшие традиции отечественной педагогики, беречь память о педагогах и ученых, вносящих вклад в развитие педагогической науки в Башкортостане, готовить учителей будущего поколения России.